Меня зовут Иришка Головатюк. Мне 5 лет с половиной. Мне в жизни нравится наряжаться. А еще нравится, когда в гости к нам домой приходят. Когда папа не вредничает с мамой. Они очень, между прочим, любят повредничать. А им хватит вредничать. Мало. Давайте еще. Да так, чтобы я вам уши оторвала. Хватит. Я иду на электричку. Котик, следи за ними, пожалуйста. Я больше всего не люблю бананы. Ах, если бы вместо бананов мне дали арбуз. Это бы было вообще здорово. Я захожу к нам в комнату и трясусь от страха, когда там темно. Вдруг из папиного шкафа серый волк выскочит и как начнет меня кусать. А в саду мне ужасно нравится. А еще больше нравится своими подругами, когда мы не ссоримся с ними. А то один разок такое было. Еще знаете, кого видела в зоопарке? Морж. Он на свои песенки распевал.